Всем привет! Меня зовут Влад, и сегодня я покажу, как передавать события по дате начала из Google Календарь в Bittrex24 в виде сделок. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать события из Google Календарь в другие системы. Например, в Bittrex24 создавать новые сделки со всеми данными из Google Календарь по дате начала события. Удобно хранить их, обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала нужно создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Google Календарь. Теперь необходимо указать действие. Выбираем «Загрузить события по дате начала». На данном этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт Google Календарь к системе Apex Drive. Вводим ваш логин и пароль. Дайте свое разрешение Apex Drive на работу с этим аккаунтом. Когда подключенный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить». Теперь необходимо выбрать календарь, из которого будет происходить выгрузка данных. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите тестовые данные из вашего Google Календарь. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». Настройка источника данных Google Календарь успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Bittrex24. Теперь необходимо указать действие «Отправка сделок». На этом этапе необходимо подключить ваш аккаунт Bittrex24 к системе Apex Drive. Для начала необходимо выбрать тип установки Bittrex – облачная или коробочная версия, страну регистрации Bittrex, а также указать домен портала. Для этого необходимо перейти в CRM-систему Bittrex24. Для начала необходимо установить приложение Apex Drive в ваш Bittrex24. Находим приложение Apex Drive и устанавливаем. После установки приложения необходимо из адресной строки скопировать домен портала. Обратите внимание, что домен портала нужно копировать без дополнительных символов. Теперь необходимо указать логин и пароль пользователя Bittrex24 с правами, которые необходимы для работы с выбранной сущностью, в данном случае со сделками. Когда подключенный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить».
Далее необходимо указать статус, в который будут попадать новые сделки, а также заполнить поля переменными из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете не только использовать переменные, а также прописывать значения вручную. Когда все необходимые данные назначены, кликаем «Продолжить». На этом этапе мы видим тестовые данные. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Bittrex24». В результате мы видим, что данные по сделке из Google Календарь сформированы в одном поле. Для того, чтобы данные передавались каждый в свое поле Bittrex24, в системе Apex Drive необходимо создать еще один блок форматирования. Для удобства продублируем вкладку с тестовыми данными из Google Календарь в источнике данных, для того, чтобы видеть, какие данные мы будем форматировать. В основной вкладке создаем блок форматирования. Выбираем переменную «Описание». Выбираем действие «Вырезать от и до». В поле «От символов» прописываем имя. В поле «До символов» прописываем «Фамилия». Выбираем тип «Не включать указанные символы». Такое форматирование данных необходимо проделывать со всеми данными из Google Календарь, чтобы каждое из значений создавалось в отдельной переменной. Далее кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите результат преобразования при помощи форматирования. Создаем еще один блок форматирования. Выбираем такую же переменную «Описание» и выбираем действие «Вырезать от и до». В поле «От символов» прописываем «Фамилия», в поле «До символов» прописываем «Email». Выбираем тип «Не включать указанные символы». Эти настройки необходимо создавать в каждом последующем блоке форматирования. Далее кликаем «Продолжить». Создаем еще один блок форматирования для переменных Email и телефон. Создаем еще один блок форматирования для переменных телефон и товар. Создаем еще один блок форматирования для переменных товар и цена.
Создаем еще один блок форматирования для переменных цена и цвет. Создаем еще один блок форматирования для переменной цвет и город. Создаем еще один блок форматирования для переменной город. Поле до символов оставляем пустым и выбираем тип «Не включать указанные символы». Обратите внимание, блок форматирования создает новую переменную, в которой уже присутствуют изменения. Для того, чтобы эти настройки вступили в силу, необходимо перейти в настройки Bittrex24, удалить ранее назначенные переменные и вместо них назначить переменные, которые были созданы при помощи блока форматирования. Для того, чтобы перейти на следующую строку, нажмите Enter. После того, как вы изменили переменные на новые, кликаем «Продолжить». Теперь повторно отправляем тестовые данные. Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных Bittrex24 успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграций и удачи!